Российским законодательством, Уголовно-процессуальным кодексом, статьей 456 предусмотрен возможность допроса свидетеля, находящегося за рубежом, причем с предоставлением ему гарантии иммунитета. Иммунитет такого характера, который не позволяет привлечь его за какие-либо преступления, правонарушения, причем даже если имеются вступившие в законную силу приговоры в Российской Федерации. Я напомню, что в отношении Чубарова ни одного приговора нет. С согласия этого лица он может быть допрошен. В понедельник Рифат Чубаров заявил о том, что он согласен. Он подписал это согласие. С точки зрения правосудия, Чубаров в деле Ахтема Чийгоза является ключевым и основным свидетелем. Он присутствовал и на заседании 25 февраля, он был 26-го и в здании, и наружу, и общался и с Константиновым, и с остальными, скажем так, участниками этих событий. И, конечно, в условиях, когда на него ссылаются все, абсолютно все давшие показания, и потерпевшие, и свидетели обвинений, и свидетели защиты, не заслушать его, это означает признать, что суд фактически не выполняет свои обязанности. Если Российская Федерация предоставляет гарантии безопасности свидетелю, то ответственность за любые провокации, за любой выход за рамки предоставленных гарантий является грубейшим нарушением и фактически дезавуирует все вот эти потуги показать, что у нас действительно какое-то правовое государство и так далее, и так далее. Конечно, гарантии никто предоставить не может, но сейчас они решают принципиальный вопрос вообще. А можно ли пустить сюда Чубарова или нет? Поэтому в понедельник мы по реакции суда поймем, какое политическое решение принято. Потому что приезд Чубарова сюда – это не процессуальное решение, это прежде всего политическое решение. И в зависимости от этого будет понятно, действительно ли Российская Федерация всерьез рассматривает суд над Ахтемом Чийгозом, или это просто имитация, декорация фактически обвинительного судилища.